Господь от века и до века. Боясимся Его. Нам не понять Его любви, в нее лишь только верить можно. Ведь самого себя отдать на крест, поверьте, очень сложно. Нам много не дано понять, как может Бог родиться в хлеве и все терпеть, за всех страдать. Не проще ли было жить в небе? Как можно искренне прощать того, кто предал, сделал больно? Ведь если наперед все знать, от боли убежишь невольно. Нам не понять нее любви, в нее лишь только верить можно. Цена ее, цена крови, ее деньгами не измерить. Кто имеет сына, и имеет жизнь, а кто, кто не имеет сына, Боже, ты не имеешь жизни. Вот я повелеваю тебе, будь тверд, мужествен, не страшись, присутствуй в Духе, потому что Господь, Бог твой, с тобой везде, куда ты не пойдешь. Иисус Навин, 19 Богословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який з великою милостю відродив нас до живої надії через Воскресіння Ісуса Христа, з мертвих для спадщини нетільної, чистої та нев'янучої, захованої на небесах для вас, яких оберігає сила Божа через віру на спасіння, що готове з'явитися в останній час. Цьому радіти навіть тоді, коли треба трохи посумувати від різних випробовувань. Первое послание апостола Петра, один три Ибо Бог возлюбил мир, что дал Сына своего единородного, на всякий верующий в него. Не погибну і ми ужи вічно. Вороги оточили тепер наші кроки наставили очі свої, щоб я впав на землю. Кожен з них подібний лева, що шарпати прагне, і на лавчука, що сидить в укритті. Псалом 16, 11, 12. Как хорошо и как приятно жить с братьями вместе. Это как драгоценный елей, текущий на голову, стекающий на бороду э, Айрону, э, стекающий на край одежды его. Ибо, ибо всякий, рожденный от Бога, побеждает мир, и сияясь победа победившая в мире. Вера наша. 1 Иоанна 5, 4. Церковь, давайте встанем на наши ноги, дети помолятся, кто хочет с детьми. Господи, Отец, благослови нас, Господи, на этот урок, Господи, чтобы мой брат пришел в церковь, Господи. Аминь. Господи, спасибо за нашу церковь, Господи, что она живет. Спасибо, что она наполняется все больше и больше людьми, Господь. Благослови всех, кто сейчас присутствует на этом служении, Господи. Откроем сердце, Господь. Спасибо Тебе за все, что Ты нам делаешь. Аминь. Спасибо, дорогой Господь, что нас собрал. Пусть все вызовут, кто заболел. Пусть покаются люди и придут в нашу церковь. Пусть покается мой Папа и придет в нашу церковь. Аминь. Дорогий Господь, я молю тебе за нашу країну, за завершення війни. Нехай мир і спокій будуть в кожному домі, нехай військові повернуться до своїх родин. Припини, Боже, біль, страждання і кровопролиття. Я висвою славу, наповни серця світом і любов'ю. Нехай кожен покається і прийде до тебе, святий наш Господь. Хвала тобі і честь навіки. Амінь. Боже, я благодарю Тебя за это служение, Господи, то, что Ты нас собрал здесь, Боже мой. Благодарю Тебя за то, что Ты позволяешь нам делать лагерь летний, зимний, Господи. Благослови, сделай так, чтобы больше детей приходило в лагерь, чтобы из школы приходили дети, Господи. Благослови лагерь, Господи, который наступает, Господи, во имя Отца и, Сына и Святого Духа. Аминь. Господи, я благодарю тебя, что мы дожили до этого часа. Господи, пожалуйста, я прошу тебя, благослови бабушку с дедушкой, чтобы они пришли в церковь, чтобы дедушка бросил пить. Господи, пожалуйста, я прошу тебя, пусть закончится война во имя Иисуса Христа, Отец и Дух Святой. Аминь. Церковь, давайте помолимся за наших детей.